speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running. Мы приехали на дачу, конечно же, никого нету. Ну, и там пару велосипедов стояло. Соседи, смотрю, тоже не приезжали. Ну, ту бочку в прошлый раз мы поднимали, она опять упала. Видно, ветра были. Так, что у меня тут? Я смотрю, вот здесь у меня мало земли. Смотрите, где я тут смотрела. Господи, вот, проросло уже. А вон из-за того, что мало земли, видите, клубень сверху. Я думаю, надо будет земли, наверное, купить, завести и засыпать сюда хотя бы, не знаю, литров 10. Вон тоже выглядывает. Да, наверное, вообще такая какая-то полупустая. У кого-то музыка играет, индийская, песни какие-то. Так, это розочки. Розочки живы. Розочки живы, розочки молодцы, как я их подгребала. Так вот, смотрите, и осталось все. Я не знаю, единственное, что вот у роз, получается, вот эти листья, конечно, они с прошлого года. Надо их будет обрезать или как? Может, я думаю, может вот так прям под корень обрезать, пусть новые пускать. В общем, не знаю, про розы надо посовещаться со знатоками, как за ними. Ну, вот это желтое, это некрасиво, как-то его посрезать, может быть. Вот это вот палочки торчат, это кусты нам соседи поделились с нами. Я посадила, и вон тоже. Вот этот цветок, что я говорила недавно в видео, на подоконнике у меня такой, вот он. Вот он. Вот, и вот он один, и я хочу сюда второй такой же посадить из горшка, который у меня дома. Так, ну что тут яблоня? Ничего, нормально. Видите, еще снежок лежит. Чуть-чуть остатки снега. Тут все такое уже подсохшее, конечно же. О, а тут что-то зеленое. Листики какие-то, не знаю, что это такое. Вот, будем в этом году много химии покупать, потому что в прошлом году все деревья болели. Но может быть из-за того, что в апреле мороз ударил, и они все как бы, ну, пострадали. Ну, этот, вот сейчас смотрите, ствол смотрю, вроде нормальный. А вот потом что-то с ним начинает происходить. Это персик. Мы только первый год тут персики видели, и все. Это инжир. Инжир хорошо пошел. Как-то он принялся, хотя мы его садили вообще посреди лета. Ему нормально. О, это что такое? Все отламывается, разваливается. Так, это груша моя. Яблоня. Это какая-то вишня, по-моему. Уже не помню даже, что... А, это то дерево, которое было без бумажки, поэтому неизвестно, что это. Ну, тут все в траве. Ну, вот опять-таки же вот роза. Что вот это такое? Это надо убирать все. Вот роза сохранила зеленые листики свои. Вот. Но мне кажется, лучше обрезать, чтобы пошли новые. Вот. Садила в этот... Я не знаю, я бы взяла грабли и прогребла бы вот это вот клубнику от вот этой от травы, от сухостоя всякого. И от сухих листьев, и от всего я бы прогребла, не знаю. Но, наверное, не в этот раз, потому что еще, видите, остатки снега. Холодновато так немножечко. Садила в прошлом году, позапрошлом году, садила чеснок в клубнику. Не пророс в прошлом году. В этом году осенью посадила, но я так понимаю, что вот это он. Вот. Но что-то его так мало, потому что я много насадила. Именно много в клубнику садила, но особо не вижу. Тут вот зеленый лук садила, но вот он как-то, как он сразу вылез и вот пока сидит, да, еще пока вот не прорастает. Но, честно говоря, еще и холодно. Вот. А так особых изменений нету. Зеленая трава, как вам нравится? Не знаю, вам видно?
февраль месяц. Что меня всегда первый раз, когда приехала в Германию, удивило, это то, что круглый год зеленая трава. Это очень удивительно. Но сейчас февраль, зеленая трава, лежит снег. Ну как это все вместе работает, я не знаю. Ну вот видите, вот тут бы я клубнику немножечко бы вот от этого всего я бы ее почистила. Вот так вот, чтобы... Вот это надо будет, конечно, все обрезать. Но еще лежит снег. Куда его чистить? Вот. Ну, так, кустики еще пока признаков, конечно, никаких нету. Чи подмерзли, чи не подмерзли. У соседей, я так понимаю, тоже никого не было. Садится телефон, сейчас поставлю на зарядку. А вот, ну, тут мы все убирали. Тут вот тоже, видите, цветы у меня уже попрорастали. Хозяин уже командует, слышите? Вот. Ну, вот как-то вот так вот. Сейчас я вон повыносила чуть-чуть на солнышко одеяло, потому что они, естественно, сырые, влажные. Вот, чтобы они немножечко проветрились, немножко на солнце погрелись. Вот тут, видите, стекло. Ну, потому что еще только вчера еще лежал снег, точнее, еще лежит даже снег. Вот. Ну, вот так вот, как-то вот так. Тут пока на веранде, конечно же, такой легкий бардак. Цветочки я уже поставила. Вот. Вот такие вот дела. Вот все. На солнышко все повыкладывала. И цветочки. Такие и розовые, и фиолетовые, и желтый. Там, по-моему, где-то белый был. Ну, вот так вот. Вот такие вот дела. В доме на зиму отключают воду, поэтому в доме воды нету. Но у нас есть бочка с питьевой водой. Мы ее специально набираем, чтобы вот так вот приезжать. И была вода, руки помыть, чайник поставить. И у меня тут еще целый пакет. Да что ж такое? Целый пакет одноразовой посуды. Поэтому мыть посуду сейчас негде. И в доме нету отопления. Ну, в смысле, такого централизованного или какой-то еще снег лежит. Но у нас есть камины, поэтому можно погреться каминами. Вот такие вот дела. Какое дерево? Что это за дерево? Я даже не помню, что это за дерево. Какое-то дерево модное. То рододендрон. Это единственный куст, который я запоминаю название. А, вот это еще азалия у меня. Вот и все. Это мне подписчики сказали, что это азалия. Я запомнила. Больше не помню. Вот это не знаю, что это такое. Вот. Кафе у Вишни еще не открылось, конечно. Еще не сезон. Видите, ни стола, ничего нет, ни холодильника. Но со временем. Скорее бы уже весна. Хочется уже скорее весна, чтобы уже приехать и работать. Нет, шучу. Приехать и отдыхать. Вот, но сегодня точно будет однозначно отдых. Стол уже стоит, Джексон стоит, уже ждет, когда мы чего-нибудь на нем пожарим. Вот, заехали в магазин, скупились и будем сейчас что-то жарить будем. Пока погода сегодня чудесная, замечательная. Тепло на улице, +7, по-моему. Вот. Белочки, наверное, еще не бегают. Они когда листьев нету, их так классно видно. Но нема. Кормушка, он что-то наша покосилась. Надо будет поправить ее. Так, ладно, пошла я... О, Господи. Пошла я замариную рыбку для костра. Купила в магазине помидорчики, чесночок, сладкий перец, немножко вкусняшек, лук, моцарелку до кофе. Один синенький. Вот эти классные вкусненькие котлетки. Они очень вкусные на костре. Яйца пожарить. Один огурец. Потом вот такой вот стейк говяжий. Не знаю, вкусный он или нет.
соус один, сливки для кофе, дорадочка на костер. Потом вот эти вот, не знаю, что это, сердечки попробовать на костре. Красные рыбки зажарить на костре. А сейчас на перекус быстренько вот такие вот бутербродики. Были как раз по скидке. Хлебушек и цветочки. Конечно же, цветочки. Что еще может быть лучше? Для того, чтобы порадовать глаз. Вот так. Новый год на даче объявляю официально открытым. Но дачный сезон будет открыт попозже. Пока только Новый год на даче. Новый дачный год. Вот так вот правильно. Ужин уже готов. Все, что, как говорится, на быструю руку. Так как холодильник выключен на даче, то приготовление это только то, что купили в магазине. Вот уже мяско пожарили на Джексоне и рыбку пожарили тоже. Рыбку это дорадо, вот она. И там еще кусочек красной рыбы, но что-то он на костре разваливается, не знаю почему. Первый раз вообще на костре жарили, что с ним не так, не знаю. Не очень хочет жариться. Вот он такой вот развалившийся получился, а сердечки, я их, честно говоря, не ем, поэтому, ну, какие-то вот такие вот они вышли. Все, лучок, чесночок от всякой хвори, как говорится, инфекции. Немножечко покажу вам закат на даче. Дача у нас замечательная, потому что у нас сразу за забором лес, птички поют. Но сегодня, к сожалению, солнце было, но птичек не слышала. Может быть, завтра повезет и будут птички, а сегодня их нет. Поэтому уже вечер, и, честно говоря, на вечер холодает. Я уже включила камин для того, чтобы было тепло. Но возле костра, если сидеть, то очень даже неплохо. Первый раз, кстати, в костер положили брикеты. Они дают сумасшедший жар, я даже не подозревала об этом. Хорошая вещь, в общем, будем покупать еще брикеты, потому что они дают хороший жар и прям через стол очень-очень тепло. Но, к сожалению, тепло в лицо, но ноги подмерзают. Поэтому уже, конечно же, будем собираться и уходить. Это лето можно сидеть хоть до часу ночи и будет хорошо на улице. А сейчас февраль, на улице холодает, хотя днем было +8. Не знаю, что завтра по погоде будет. Надеюсь, будет теплее, чем сегодня. И вообще уже скоро весна. Вот. Вот такое сегодня видео дачное получилось. Кто хотел посмотреть зимнюю дачу, еще такую не проснувшуюся, я вам показала. Все. Всем спасибо, что досмотрели до конца, поставили лайк, написали комментарий. Всех люблю, целую. Пока-пока!